привет, меня зовут Саша, и сегодня я вместе с вами поиграю в игру Слизарио. Да, я знаю, что это устаревшая игра, и в нее уже почти никто не играет, но все же я запишу летсплей именно по этой игре. Простите, что я снимаю без, без моей камеры, чтобы меня не было, чтобы меня было видно. Простите, пока я такого не могу сделать. Итак, давайте начнем. Давайте же выберем скин. Какой же нам скин выбрать? Здесь, как я знаю, появились новые. Так, все посмотрю, какие скины появились. Так. Мне вот этот больше всех нравится. Он такой интересный. Вот появился новый или нет? Давайте не поиграем. Давайте. Так, стоп. Я уже разучилась играть. Так. Мне простите, я просто болею немножко. Поэтому вот так вот. Так. Проходим аккуратненько. Как говорил Ваня, нельзя рисковать. Риск плохое, так сказать, действие. Я перефразировала по-своему немножко. Плохой знак. Риск, плохой знак, ребята. Так, проходим. Какой у нас замечательный рекорд. Целых 156. Так, вот и первая добыча. Мы герои, наверное. Так, летсплей не знаю, сколько будет длиться. Зачем я это сделала? Не знаю, зачем я это сделала. Просто проверила кнопки. О, господи. Сошла шара. Что-то вылезло сейчас. Типа после Зарио. Наверное, что-то сделать можно было. Давайте никней напишем. Так. Я напишу ник своего канала. Готово. Все. Готово. Я хочу все-таки поиграть другим скином, который мне нравится, вот этим. Давайте в Play Online поиграем. В Play Online. Ну что, здесь одна, что ли? Ну так, типа, я не понимаю. Я никогда не играл в Play Online. Наверное, здесь типа этот. С друзьями, да, может быть? Или тот, кто только в сети пытается меня догнать. Ох ты, женщина, смотрите. Ой, почему он такой медленный? Медленная маленькая какуля. Быстрей, блин! Я же это золото. Как обычно. Ненавижу рекламу. Простите за рекламу. Что такое share score? Понятно. А сеттинг? Ой, может джойстиком? Давайте джойстиком. Давайте. Так, поехали. Ну я же не левша. Во, мне так удобней. Так вообще удобно. Нет, так неудобно. Как делать круги? Ну ладно. Поехали. Так, кто же на первом месте? Рейна. Простите за мой английский. Наверное, Рейна, потом Саша. Я Саша. Она на 5-м месте, Саша, и восклицательные знаки. Потом Барбело. Наверное, специально выключу звук. Ой, это не то. Так, звук мы прибавим. А медиа мы выключим. Все, поехали. Так. Точно, мы же за джойстик. Быстрей! Лети за этой штукой, которая ведет тебя. Не знаю, куда.
Она улетает. Блин, не могу. Не могу просто. Ой, вы видели? Он съел какую либо какую. Вот два места, как вы видите, они без никнеймов. 6-е и 7-е место, они без никнеймов. Так, мы, наверное, 7 минут запишем. Как получится. Куда я вообще еду, а? Вообще, где я нахожусь? Вот куда я еду, там вкусняхи попадаются. Житель. Ну ладно, пофигу. Как будто в Майнкрафте какой-то житель. Кстати, пишите в комментариях, хотите ли вы еще летсплей и на какие игры. Обязательно поиграем. Так. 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 Джейми Никакули. Мы должны его убить. Убили. Блин, мне джойстиком вообще неудобно управлять. Короче, мне нужно поменять джойстик. Я сейчас просто выйду из управления. Вот куда я еду, туда и уеду. Эта тактика лучше всего. Ребят, я вам говорю, видите, я просто тупо ехала, я вообще не трогала. О, 7-е место, 8-е, 9-е, 10-е, как вы видите, теперь все без никнеймов. Да. И у меня всего 167, а там целых 12 335. О, 7 минут уже. Ну ладно. 5-е место без никнейма, 7-е, 8-е. О, господи, как они быстро растут. Он вышел на 3-е место. Он растет и растет. Интересно, а 1-е место вообще в отрыве огромнейшее, поэтому ему, по-моему, не нужно беспокоиться. Это так долго перемещаться по этому периметру. Я вообще, мне нужно в середину идти. Просто будем тупо ехать в середину. Это так долго и мучительно, но все же, да. Я не буду на своем пути ничего ехать, потому что меня бесит, когда он так, как червь реально ползет. Ой, это не Кия? Это не Кия? Бок. В круг он нас заворачивает. Люди, убегаем. Блин. Я тупой, блин. Ну ладно, наверное, на этом мы закончим с вами. Да, я знаю, всего 220. Ладно, с вами была я, Саша. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Если вы хотите еще летсплеев, то пишите в комментариях. И всем пока!